Здравствуйте, участники активного долголетия. Мы вас приветствуем с Надеждой. Хотим сегодня с вами провести звуковую терапию. Будет, значит, лечение звуками. Это в основном повышение иммунитета. Мочеполовая система сюда входит, поджелудочная, печень. В основном звуки гласные. Вот. Дышим спокойно, делаем, пропеваем как можно дольше каждый звук. Итак, первое, начинаем воздействие на мочеполовую систему. Все знают, где у нас мочевой пузырь? Садитесь на край стульчика, держим за мочевой пузыречек наш и мысленно представляем, вот он у нас, даем тепло и пропеваем звук У. Вдох и начали. Еще раз. Сделаем по 2 раза. Вдох и идет вибрация, небольшое тепло. Следующее у нас идет поджелудочная железа, на левое подреберье. Почувствовали тепло. Идет у нас звук О. Следующий у нас желчный пузырь, воздействие на желчный пузырь. Это в области печени, под правым подреберьем. Звук А. Еще раз. Мы закончили, да. Чем дольше, тем лучше. Идет приток кровотока, идет кислород, дышим кислородом, воздействие на лимфу. Иммунная система у нас повышается. Следующее, мы закончили первый этап, теперь второй этап, идет у нас почки. Мысленно представили, где у нас почки, руки подложили. Звук У. Еще раз.
Вот, есть чудесное лечение, это звукоисцеление. Начиная упражнение, входим в резонанс с Вселенной. Гласный У, звук попиваем, почкам быстро помогаем. Мочевой пузырь, быстро гармонизирует он. Если О вы долго длите, и активно вы включаете внутренние органы силы, пропивая А. Заметьте, что выделение много желчи. Звук У возврат идет в почках, завершая ход. Второй этап. Используем гласные звуки, которые необходимо как можно дольше протянуть. Зона воздействия на толстый кишечник. Звук С. Так, вот у нас толстый кишечник. Звук С. Ой, долго. Все еще раз. Еще раз. Так, зона воздействия на селезеночку. Следует произвести звук ГХУ. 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 Вот. Оживляем селезенку, как орган кроветворения, поддерживает иммунитет. Положите руку на левое подреберье. ГХУ. Кто сколько может. ГХУ. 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 Еще раз. Давайте еще раз. ГХУ. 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 Зона воздействия на печень. Правое подреберье. Звук Ш. Сдуваем шарик. Еще раз. Так, закончили второй этап. Теперь идет зона воздействия на тонкий кишечник. Он располагается вот положили на тонкий кишечник. Звук И. Долго Еще раз.
Так, следующий звук S. Это идет у нас кишечник. Чистим кишечник. Звук S. Так, мы закончили этот цикл, значит, с звуком S мы почистили кишечник, звуком Ху селезенку, кровь и лимфу мы почистили звуком Ш. Сейчас мы идем к животворящему звуку Е, который помогает кровотворным органам, лимфам, мозгу и всем органам сердца. Так, звук Е. К височной области прикладываем ладони, звук Е. Следующий этап, мы переходим к черепу. Значит, идет воздействие на черепную коробочку, височные кости. И протяжно звук М. Положили руки на висок. Звук М. Еще раз. Самое основное у нас это головной и спинной мозг. Пропеваем звук Н, Н, то есть язык к небу. Н, Н. Начали. Еще раз. Так, мы с вами пропели звуки М и Н. Это гармонизует наше состояние. Это важно. Вибрационная гимнастика всем полезна. Повышает тонус и профилактику болезней. Сейчас мы перейдем к другой гимнастике. Это пропеваем универсальные звуки А, О, Е, И, У. Каждый звук пропеваем протяжно, кто как может. Начинаем со звука А. Е.
теперь мы потянем руки медленно кверху и звук У. Начали. Кто сколько может. Еще раз. Сейчас мы проговариваем звуки А, О, У, М по 4 секунды. Надя считает. Каждый звук с перетеканием одного звука в другой. Начали. Еще раз. Если не хватает дыхания между звуками, можно до вдох сделать небольшой, да? Да. Если я помню. Да, правильно. Да, правильно. В конце ум. Еще раз. Ум. Ну и последний раз. Давайте повторим. Последний. Ну и так мы вам желаем здоровья. Выполняйте гимнастику. Противопоказаний особых нет. Это мантра по типу йоги. Всем желаем здоровья и успехов. И в конце сделаем вдох носом и полечим свое горлышко. Спасибо. Спасибо.